сад жалель, красная ромашка. Луч поляну осветил и ромашки разбудил. Улыбнулись, потянулись, меж собой переглянулись. Ветерок их приласкал, лепестки заколыхал. И заря умыла чистой, свежей росой душистой. Так качаются они, наслаждаются они. Вдруг ромашки встрепенулись, все к подружке повернулись. Эта девочка была, не как все цветы бела. Все ромашки, как ромашки, носят белые рубашки. Все как снег, она одна, словно кровь была красна. Вся поляна к ней теснилась. Почему ты изменилась? Где взяла ты этот цвет? А подружка в ответ: вот какое вышло дело. Ночью битва здесь кипела, и плечо плечо со мной. Тут лежал боец-герой, он с врагами стал сражаться. Он один, а их 15. Он их бил, не отступил, только утром ранен был. Кровь из раны заструилась, я в крови его умылась. Он ушел, его здесь нет, мне одной встречать рассвет. И теперь по нем горю я, как чулпан звезда горю я.